Привет, ребята, мы сегодня играем в Schoolboy Away. Я не гулял его сколько лет. Но сейчас 2026, он вышел в 24. 2 года. Так, все, мы начинаем. Меня давно не было, потому что я заболел. Так, это мы пропускаем, но вы же знаете, что такое Schoolboy Away. Так, мы начинаем играть. Не могу делать то, что мне не нравится. А почему не можешь? Я, если честно, уже играл в эту игру, ну и пофиг. Мы все равно попробуем пройти. Так, у нас в комнате вообще ничего нет, получается. Так. Вот опять они. И пофиг. Так. Дата 2010, 8 лет. — 2010 минус 8 равно 2002. А, ну, все понятно. О! Не успели Не успели зайти. У нас уже все готово. Андрей. Я забыл. Сейчас, подождите. Ну, блин, где Нэ? Я не могу Нэ найти. А как Д пишется? Вот это анд. Ой. Анд. Господи. Можно промахнуться. Что? А. Н. Д. Р. Е. Есть. 2002. Правильно? Во! Во! Опять 25. Мне метель. Вау. Почта. Папа. Отправить фейковое. Все. Так, как вырубить компьютер? Как вырубить компьютер? Давай, ушел. Давай, бубни там. Тихо. Что это за каракули у меня? Так, погналите. Так, надо пойти полить елку. Зачем тебе елку поливать зимой? Вот скажи ты мне. Надо пойти. Да и все пошли отливать. О, Господи. Зачем эту елку сраную поливать? Ну толком же от ее не будет. Ну ты ее польешь, она сдохнет. И все. Все, я в шкафу. Я извиняюсь. Лёлку она поливает. Лёлку. А что будет, если я перед мамой помогаю светом в доме? Вот так вот. А ей пофиг. Ей пофиг. Все, она пришла. Да включитесь вы уже. Время-то идет. А мне пофиг. Так, тут пока что ничего нету. Вырубаем свет. А зачем это?
Я не слепой. Так, здесь у нас вообще ничего нету. Здесь у нас лежит тряпка. А здесь что это? Подарок. В унитазе есть что-то? Фу, вонючка. Обычно. Так, что это за штуки лежат? Так, мне, короче, надо куда-то залезть. Надо родителям позвонить. Вот иди. Заходим, смотрим. Учу, конечно. У меня комп врубленный. У меня комп врубленный. Гена! Давай бегом на помощь, наш сын куда-то делся! И пофиг, я знаю, это в этой нычке нас никто никогда не найдет, я знаю. Что? Давай! Выходи по-хорошему! Я не хочу выходить. Я читаю книгу, но только в шкафу. У меня есть... Что там у собачки лежит, надо посмотреть. Дай только знать. Да, господи, сколько там можно меня искать? А, все, уже закончилось. Одну минуту! А почему не 2? В смысле стоять? Ух, Метлу в зубы и пошел, чтобы ни единой снежинки не было. да ты сама как снежинка. Тупая. Карга старая. Тупая. Ты видишь, сколько тут снега? Вообще пипец. Издевательство какое-то надо мной произошло. Да есть... Быстрее! Знаешь что? Скажи спасибо, что я вообще все делаю. Я сейчас буду стоять. И будет помедленней. Иди вон, суп горит у тебя там. Горит суп. Иди у тебя, следи за газом, у тебя там суп горит, сгорит. Ну хоть что-то у тебя получается. Давай бегом за учебник. Ты дура пьяная. Так, мне... Что это за... Что это за металлолом? Что это за металлолом? Нет, металлолом не нужен. Я просто, наверное, пробежался перед ею. Иди. Три, два, один. Выходим. Нужно устроить дымовую завесу. Ты устроил? Дети балуются и обосраются.
Так, пока что учи. Ну вот сама виновата. Это вот за то, что ты меня ругаешь. Сколько можно? Ну давай, тащи, тащи! Да и пофиг на его. А? Ну просто послышалось. Какая разница? Давай быстрей. Ты дура. Да посрать, что там было. Нужно срочно вернуться в комнату. Надеюсь, я ничего не забыл. Ух ты, подлец! Куда делся? А я за шкафом. Так может это у тебя прикошмарило, а ты не закрыл. Блин, я может есть и хочу фарш. Что сидишь? Давай, помогай искать сына. Этот паразит опять где-то прячется. Да мне пофиг. Я может на самом видном месте стою, а вы меня не видите. Я не в шкафу, я за шкафом. Понимаете? Понимаете такое? А ты взрослый. Хотите АСМР? Вот он. Если что, надень наушники. Он меня искает. Пошел проверить телефон. Все, пошел АСМР. Ага, пупотос. Сколько надо? Ой. Бегим нахер из дома. Все, мы сейчас сбегим. Что это? У меня паскалка есть. О, машина. Давайте быстрее. Как мне вашу рекламу убрать? О. О, мне надо... Во, родима моя. А мне надо молоток. Мне надо молоток. Ребята, мне надо молоток. В смысле эта ступенька не подходит? Где я вам гвозди найду? На. На, жиры. Так, надо молоток. А где я его возьму, фиг пойми. Идем за молотком. Я боюсь. Вроде бы есть шланг. О, Господи. Давай заливайся, и мне надо посмотреть. Давай быстрее набирайся. И выходим.
Да быстрее! Что ты там набираешь? Целый вагон или что? Сейчас мама захочет пойти полить елку. Собаку не хочешь свою полить? Давай быстрее, вода, быстрее. Ох, это снотворное, чтобы бачка уснул. Да давай быстрее, мне снотворное. Все. Надо как-то собаку привалить. Гавкой. Ты дура? Ты дура! Дура, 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 дура. Выходи, будем пить чай. Да, я же пойду к дяде, который конфеты мне дает. Давай. А я говорил тоже. А все, они уже закрыли тему на меня. Мне надо подсыпать снотворное бачку. Врубаем компьютер. Берем почту. Привет, малыш. Это кто мне пишет? Я не понимать. Отправить. Сейчас батька будет спать. Давай быстрей. Оп. Я подсыпал снотворное. Я подсыпал его. Я подсыпал снотворное. Он там будет храпеть? Зевает. Храпит. А, мне надо пойти обшукать. А чего это ключ? Я не знаю, от чего этот ключ. Я вообще не понимать, от чего этот ключ. От чего этот ключ? Ой! А откуда этот ключ? Я просто не понимаю. Ит. Этот ключ не подходит. Это от калитки? Откуда этот ключ? Я не могу понять. Ты насыпал?
Давай. В смысле, ага? Ты дура? Свинячий О! значит, будешь мыть унитаз. Ты дура, я тебе сейчас можно. Ты чё, совсем охренел? Ну, держись. Да ты дурочка. Ты что, совсем тупой? Ну, короче, мы сдохли. Мы поиграли 20 минут 10 секунд. И мы даже ни капельки не продержались. Пипец. Так, ну все. Всем пока.